Всем привет, друзья! Вы, как обычно, на канале про NFT Games, и, как обычно, сегодня ролик из серии Mobox заработок на играх. Но видео при всем этом немного необычное. В общем, не буду раскрывать всех карт, а лишь намекну, что призовой фонд нашего розыгрыша значительно вырос. Так что те, кто еще не участвует в розыгрыше призов, рекомендую прямо сейчас поставить видео на паузу и перейти по ссылке на Глимформу. Задания там простые, займет максимум 10 минут, а шанс быть в числе победителей очень даже неплохой. Также, друзья, не забывайте ставить лайки и писать комментарии, если такой формат видео вам заходит. Это очень важно для меня. Понимать, не напрасно ли я трачу время. Ну, в общем, на этом продолжаю. Точнее, не буду затягивать время и начинаю. Ну что, друзья мои, стартовал новый сезон блок Бравлера. Давайте посмотрим с вами итоги прошлого сезона. На каком месте я был в прошлом сезоне. Вот смотрите, вот они все мои награды. 9,88 мобоксов, это у нас свип. Арена, получается, на 94-м месте я был. Вот они мои награды. Дальше свип еще второй 3,7 дал мне. И это что у нас? Подземка, да? А, нет, наоборот, это арена, а то была подземка. Да, вот арена 159 место. И вот они, собственно, все мои награды. Все я уже в табличку внес. Вот он был сезон 22. Вот они, что я потратил, получается. Потратил я 43 мобокса вместе с покупкой снаряжением и талантами. Да, и вот все свои заработки внес. И получилось у меня чистая прибыль, если в долларах, 14,55 долларов. Но опять же таки, много это или мало решать каждому. Но вот блок Бравлер, если честно, мне чем нравится, он у меня отнимает меньше всего времени. Вот за сезон, за 2 недели, в общем, если собрать, где-то у меня, ну, часа 4, наверное, он отнимает. Вот за 2 недели всего, там, по 15, по 20 минут в день. Вот. Ну и вот такие вот заработки. В принципе, вот как бы, что есть, то есть. Теперь давайте посмотрим, что я делаю в новом сезоне, как, собственно, такого результата я добиваюсь. Минимальная затрата времени и минимальные вложения, да. То есть я сразу покупаю таланты. На входе там у меня что-то купончики остаются. Я, в общем, покупаю до того времени, чтобы мне на следующий сезон давали вот 150 талантов, да. Вот, это там 3 по-моему, или 4 раза я покупаю. Давайте по табличке посмотрим. Я уже в новый сезон внес. Вот новый сезон я тоже, да, раз, два, три. 3 раза я купил таланты с учетом купонов. Вот мне это вышло 43 мобокса, да, по текущему курсу. Это вышло 31 доллар. Да. Вот 3 таланта я купил. Сразу качаю вот эту веточку пресайз. Вот эти 2 у меня полностью. Вот эту до 5 качаю. Ну, остальное все, что будет там падать с уровня и так далее, я все вот сюда в бейс качаю. Там в атаку, в хпшку, в защиту и так далее. Там сколько хватит. Дальше, вот мои, давайте вам покажу скиллы. По скиллам прям очень многие спрашивают, как пройти там варвара, как пройти там лысого и так далее. Вот мой скилл на арену вот такой. Вот он у меня постоянно такой. И в атаку я в арену уже не играю кучу сезонов. Вот. Вот защиту он такой. В атаку, еще раз, я в прошлом видео говорил, еще раз повторю. Значит, в атаку, это у меня неправильные скиллы. Давайте я сейчас правильные поставлю. У нас как раз сейчас кто? Вот этот вот маг, да, этот монах темповый, да. Давайте я на него сейчас поставлю. Просто до 10, до 15 уровня примерно обычно подземки я вот как вот эти скиллы ставлю. И вот до 15, до 16 уровня прохожу, вообще даже не парюсь. Но сейчас я вам в целях видео покажу, какие потом скиллы использую. То есть вот на монаха у меня идет вот такой скилл. Вот такой скилл на монаха. Так. Вот это вот мне еще нужен желтенький. Вот этот вот желтенький. Вот все. Это вот у меня идет с уровней все боссы, кроме варвара. Кроме варвара, 0,5 босс варвар. Кроме него я всю подземку иду вот на таких скиллах. На варвара я убираю вот эти вот все 3. Ставлю защиту. Ну, прошлое видео ставлю вместо вот этих 3 ставлю вот этот вот навык и вот этот. Все, вот эти 3 ставлю и варвара тоже прохожу. Прошлый сезон дошел я до 29 уровня. Давайте посмотрим, чтобы быть точным. Так, прошлый сезон данжон, сколько у меня было? 29.09 я дошел, да, 29.09 дошел, в принципе, Вот как-то так. Иногда дохожу до 30-го, как повезет со шмотом.
честно скажу. Иногда дохожу до 30-го, иногда чуть-чуть у меня награда. Ну, вот 14 это мне, скажем так, по минимуму, $14 по минимуму выпало. Иногда бывает $30 за сезон, иногда 40. Зависит от того, какой мне шмот выпадает. Потому что я покупаю шмот на рынке очень и очень мало. И очень задешево, да, вот. И второе, конечно, от курса Unbox и MEC, да, потому что вот если мы посмотрим прошлый сезон, видите, я заходил по 0.75, а выходил по 0.71. То есть из этого я чуть тоже еще потерял. То есть если я захожу по меньшему курсу, выхожу по большему, то есть, ну, прибыль увеличивается. Скажем так, вот от 14 до $50 вот за 2 недели на блок-браулере у меня обычно выходит. Вот они, вот такие скиллы я использую, ну и в принципе, что еще? Ну и шмот сейчас не покупай. Сейчас вот до того, как я дойду до 90 уровня, вот у меня сейчас 68 левел, до 90 уровня я шмот тоже не покупаю. Ставлю вот эпический желтый шмот, вот какой мне попадается с крафта. Если какой-то красный попадается, я его тоже сюда ставлю. Любой, ну смотрю, конечно, по характеристикам. Сейчас у меня просто другого нет, поставил вот какой есть, да. Сегодня у нас что, второй день нового сезона, вот только вот такой у меня есть. А так ставлю, смотрю, где получше скиллы, там хп, атака, крит. У кого больше, ставлю вот эти вот эпические и красные, если выпадают с крафта. После 90 уровня уже начинаю смотреть. Если у меня есть хороший шмот, оставляю, как бы ничего не покупаю. Если шмот так себе попадает с крафта, тогда иду на рынок, ну смотрю, что не хватает, покупаю. Наверное, по покупке шмота я чуть попозже в следующем видео расскажу, как это все я делаю, чтобы вы тоже как бы научились, умели и так далее. Ну, давайте битву посмотрим. И на этом, наверное, пока все на старте сезона. Вот у нас монах. И давайте посмотрим, как мы будем его проходить. Ну все, начали хорошо. Монах тут, конечно, вообще не зароляет ни капли. Сразу мы его сносим. Да, вот он моего убивает, восстанавливается, ну и все, они, видите, на него все затригились, и все теперь ему прям морду бьют, и как бы у него тут без шанса, он еще моих подхиливает. Все, носорога снесли, птица нам уже на подходе. Ну, короче, приезжий товарищ. Ну все, давай, до свидания. Ну, вот так вот, да, и вот этими навыками, вот с такими скиллами я дойду до... Вчера просто времени мало было, я бы уже, наверное, где-то на 16-м, на 15-м уровне был. Все, да, этих я поставил. Momo Sweep я зарядил. В принципе, пока больше нечего показывать по браулеру. Еще раз повторюсь, что когда буду шмот покупать, запишу еще, наверное, видосик по шмоту. Поэтому, ну вот по браулеру пока что все. Ну что, друзья мои, Токен Мастер, старт нового сезона. Давайте посмотрим, что у меня получится в этом сезоне. Ну и начнем. Сразу видим, немножко обновили интерфейс в этом сезоне. И, кто знает, уже вышли очень важные новости. Вроде как обещали там удвоить или не удвоить, увеличить, короче, награды в МЕК. Но пока, я смотрю, не увеличили. В общем, про эти новости, наверное, запишу я отдельный видеоролик. А теперь давайте попробуем поиграть в Токен Мастер. Так, самое начало, смотрим, что у меня есть. Забираем сразу книжечку. Так, ну буду, наверное, вот этого вот я качать, товарища. И вот этого. А вот этого, если что, вдруг возьму, ну, эпика или попозже буду качать. В общем, вот так вот раз, сразу разблокируем. Так, забираем еще. Так, не дают, да, еще книжечки. Почему? Так, ну ладно, давай. Вот это мы еще разблокируем. Так, надо, наверное, подраться, да, с кем-то, чтобы дали. Ну, вот как раз у меня тут есть. Давайте, вот с этих начинаю я всегда. Почему? Потому что, чтобы на старте не проиграть звезду. То есть, книжки мне нужны сейчас для рейтинга, да, точнее, для апгрейда навыков. А вот без навыков, вполне возможно, там какой-нибудь соперник попадется. Потеряю 1-2 звезды. Это будет прям серьезная потеря, поэтому я всегда начинаю вот с этих вот. Тут как раз вот 5 боев настругать можно быстренько, да. Взять книжки, чуть-чуть проапать эти навыки и уже вот как раз 4 книжки, то, что мне нужно было. Давайте посмотрим, что выпадет. Хил. Нет, хил не нужен мне. Ну, дай что-нибудь нормально. Блин, да что такое, хил опять идет. Так, вот в прошлый раз я из этого сезона начал говорить, потому что 5 или 6 раз крутил, или 7 даже, в общем, один хил мне попадался. Ну ладно, оставим ее, хорошо. Вот эту оставим на всякий случай. Ну и давайте еще 2 боя сделаем. Так, чтобы мне еще книжечки забрать. Да, прошлый сезон я поэтому и не стал, потому что начал крутить 6 или 7 раз, в общем, попался хил, и я первый-второй день начал играть и потерял там сразу на старте, там, что-то около 20 звезд, и перестал играть.
Так, давайте еще 2 быстренько. Так. Хорошие обновления вышли сегодня, кстати. Да, обязательно я запишу видеоролик. Постараюсь как можно скорее. Или, может быть, даже этот смонтирую позже, чем запишу по новостям, потому что очень важно, очень интересные обновления нас всех ждут. Я вот сам только что, вот видите, звезду потерял. Хорошо, что это был, так сказать, месть, да, она не идет в зачет по звездам. А потеря одной звезды на самом деле дорого стоит. Так, и вот последний бой еще мне должны дать. А потерять... Так, ну, извиняюсь, я немножко отвлекся. Вот 5-й бой. Еще беру я 4 книжечки. 4 книжечки еще. Ну, вот этого пока не будем трогать. Опасно, да? Где он у нас? Вот этого давайте. Так, хил. Ну, более-менее. Более-менее. Так, что мне еще? Еще мне теперь надо 6 звезд получить, чтобы взять. Да, у меня месть кончилась, да? Все, по-моему. Или есть еще одна? Да, все. Ну, теперь вот пробую выиграть пару боев так. Ну, вот хотя бы какие-то навыки у меня есть. Хотя бы там пустышей эпических или рарных уже одну звезду не буду терять. Так, ну этот хороший пустыш обычный. Да, потому что если навыки вот на старте прям плохие выпадают, можно прям вот на рарных пустышах одну или там даже 2 звезды за бой запросто потерять. Так, ну и еще мне надо. Так. Ну вот, жалко, золотой навык не выпал, конечно, не так быстро. Но, может быть, потом повезет. Все, вот это вот я беру. Так, ну что у меня тут? Вот этот, наверное, попробую качнуть еще разочек. Ну, нет. Нет. Так, еще сейчас мне должны дать. Еще дали. Еще шанс дали мне. Ну, давайте. Давай что-нибудь нормальненькое. Нет. Вот, хорошо, вот это хороший навык. Вот это я рад. Вот этому навыку я рад. Ну и давайте вот этот еще попробуем качнуть. Вот, прям отличненько. Так, энстан, все, вот теперь то, что надо. Вот это вот можно теперь считать хорошим стартом. Ну и дальше можно смело бои доигрывать. Ну не все 12, конечно, еще, наверное, парочку и хватит. Потому что там... Ребята, наверное, есть и у которых получше старт, чем у меня. Так, давайте посмотрим лидерборд. Так, ну я вот даже еще не в этих. Да, у меня всего 9 звезд. Ну вот еще, наверное, пяток боев можно отыграть. Ну, в общем, вот такой старт, ребят. Дальше уже не буду записывать, время отнимать. В общем, 5-6 боев еще я отыграю, потом сделаю паузу и вот так потихонечку начну качать. Значит, план какой у меня? Смотрите, попробую я вот этих двух раскачать и где-то в воскресенье взять одного эпика в аренду. Почему в воскресенье? Потому что, чтобы, получается, мне на 2 или на 3 дня за него меньше платить. Вот, а это все-таки как бы деньги. Вот, и за счет одного эпика в составе я попробую немножко повыше место занять, чем вот прошлый сезон, который я вам показывал. Ну вот пока по токен мастеру тогда все. Ну и теперь Чайнзи Арена. Сегодня мы откроем с вами несколько свиточков. Давайте с них и начнем. Так, вот у меня 2 таких уже скопилось, даже 3. Призову я света или тьму. Посмотрим. Так, эпик выпал. Хорошо. Только он у меня такой есть. Но ничего, в хозяйстве, как говорится, пригодится. Теперь еще смотрите, что мы делаем. Давайте мы вот здесь сделаем теперь. И еще теперь по серьезному. Так, вот этот мне нужен свиточек. Так, 5 купончиков потрачу. Берем вот этот. И смотрите, еще я возьму сейчас вот этот сундук. Там еще один есть свиточек. Стоит он 57 мобоксов. Из него нам выпадет... Если выпадет Лего сейчас, это хорошо. Если эпик, ну тогда мы купим где-то 30. Да, ну вот ладно, пока 57 записал на расход, 57 мобоксов. Ну и давайте еще раз попытаем удачу. Теперь уже по серьезному. 2 свиточка тратим. И есть красная. Вот это удача, ребята. Ну вот это я в эфире хорошо потянул. Если честно, такого у меня еще прям вот сколько снимал видео, сколько всего открывал, всегда не везло. Я уже думал, на видео больше никогда не буду этого делать. А вот это удача. Давайте посмотрим, сколько он стоит. Этот товарищ, это Аполло синий. Я пока даже не скажу вам. Аполло тьмы, да? Давайте посмотрим, сколько он стоит, такой товарищ, на рынке, да? То есть, если его продать,
он еще самый дорогой среди темных. Смотрите, их даже, и вот даже, вот 343. То есть, понимаете, потратил я 56, а заработал 343. 287 мобоксов вот тут вот на ваших глазах, ребятки. Поэтому не забываем про конкурс. Подписываемся на Глимп-форму, выполняем задания. Половину от этого всего, это, естественно, сейчас пойдет в прибыль. Сейчас я подумаю, либо я его привяжу и с него получу, там, сколько с него этих дают. Давайте попробуем привязать, сейчас посмотрим, сколько там с него нам дадут. 180. Либо я его сейчас привяжу, получу 180, подумаю. Либо, в общем, продам за 350. Но в любом случае, или 180, или 350, это все пойдет в прибыль. Поэтому ссылочку, кто не нажал на Gli.io, подписываемся, выполняем задания. Потому что 50% от того, что я заработаю, в том числе и вот эти деньги, я поделюсь с вами, уважаемые мои подписчики. Ну, так, хорошая новость, я прям рад. Давайте дальше, что я еще хотел сделать дальше вам показать. Еще я одно действие хотел сделать. Я хотел вот этих вот поменять, взять вот одного такого. Видите, привязанные тоже полезные, когда они копятся, потом какой нужен герой, его можно вот таким вот образом получить. А нужен мне синий вот этот вот колдун, не помню, как он называется. Все, я его получаю, он мне и нужен был. И я его вот этого сейчас еще улучшу. Вот он у нас как раз. Вот этих два ставим. И однозвездочный тоже у меня есть. И еще 1600 меков на расход записываю. Но я думаю, что оно того стоит. В общем, 57 мобоксов и 1600 мек за сегодня мы потратили. Но вполне все уже окупили. Ну и вот этот товарищ, я тоже думаю, себя окупит. Давайте я вам покажу свои составы на Royal Арену. Пока вот такие у меня на Royal Арену. И на обычную арену вот такой вот у меня состав. Так, ну давайте пока не расходитесь. Сейчас еще один бой проведем. Вот у меня 1.8 духа. Сейчас я его вот этого товарища и качну. Нормальненько тогда. Так, качну я его вот так вот. Опа, пойдет. Так, пойдет. Ну все, про остальных надо тоже не забыть. Так, ирисочка. Давай, ирисочка. Чуть-чуть вот этот вот. Ну и все, да, пока. Так, вот этому надо, пока у меня книжки есть, навык вот этот апнуть, замаксить. Так, вот этот у меня основной, вот этому давайте, коли мы его качнули, тоже замаксим. Угу, отлично. Так, и в кого еще мне книжки влить, в кого, так, риска у меня здесь замакс. Так, ну давайте вот этот вот хороший боец. Ему чуть-чуть тоже дадим. Все, и пока 100 книжечек оставим. Ну-ка, давайте посмотрим, что. Я сейчас на память не помню, кто мне, что он делает. Так, на 60% атаки лечит 2 врага с минимальным. Так, и конвертирует. Это раз в 3 хода. И, ну, это хилер очень хороший. Так, это хейлинг. Ну, это вообще крутой товарищ, да? Не знаю даже, продавать его или нет, или оставить. В общем, подумаю пока. Тут, короче, наспех нельзя такое решение принимать. Подумаю. Но товарищ крутой, на самом деле крутой. Ребят, пишите в комментариях, советуйте продать мне его или оставить. Что вот вы мои видели связочки, я вот прям пока сходу не могу сказать. Итак, значит, все, мы это потратили. Давайте я вам хотел бой показать. Ну, вот такой вот у меня состав на арену, 133. Давайте кого-нибудь посильнее найдем, чтобы показать 133. Ну, давайте 147 силы, то есть у него больше силы, чем у меня на 15. Это я всегда так связки тестирую. Если смогу выигрывать тех, у кого больше силы, значит, я все делаю правильно. Ну, вот я их как покосил всех. Смотрите, как не зря, да, я его апнул. Смотрите, как он косит, просто как будто косой. Ну и все, вот он мне на второй бой уже подранок остался, если честно. Ну все, этот бой мы выиграли. Так, второй у него, ну тут ничего серьезного, риска 190, ну, нет, этих мы быстро сейчас разделаем. Все, 147, смотрите, у него было больше почти на 15 тысяч силы, и я его смог победить. Давайте еще побольше попробуем.
170. Ну, 170 это, конечно, совсем. Давайте вот еще раз 143, как говорится, закрепить успех. Так, раз сразу, раз. Ну, неплохо. Косит, смотрите, прям. Так. Это мы выиграли. И второй, ну тут все, да, не с кем биться тут. Ну вот 140, ну давайте 170 попробуем. Покажу я вам 170 вот такие. Или может быть, ну вот что-нибудь среднее. Вот 156. Хороший вариант. Если его сейчас завалим, то прям связки я поставил таки четко. Таки четко. Так. Чуть-чуть мне надо этих. Угу. Ну хорошо, двух скосил, да? Тоже неплохо. Ну вот эту зеленую бы скосить, она такая опасная, вонючая, противная. Она вот рандомно может убить кого-нибудь, если повезет. Ну вот тоже он мне подкосил. Неплохо. 225 у него вот этот, да? Ну должен я его свалить, по идее, да. Да, ну вот смотрите, почти на 20 тысяч больше силы и... В принципе, я выигрываю. Это говорит о том, что связочки я все правильно продумал, все правильно просчитал, все правильно поставил. Ну, еще один давайте бой. А, у него еще вот тут есть на сдачу, да? На сдачу у него есть такой же, вот как у меня, хитрый, но слабый. Хитрый, но слабый пока что. Ну вот, вот так вот, да? И давайте вот здесь вот мы попробуем еще что-нибудь. Давайте не глядя, не буду разбираться. Как что тут неохота, если честно. 3-0 есть. Просто вот рандом. Если поразбираться, конечно, тут попутевее будет. 2-1 есть. Ну и третий бой давай. 3-0, отлично. Все, вот он мой теперь здесь лидерборд. 150 место, 15 мобоксов в призах. И что-то мне... До повышения много, 2400 у меня, ну вот, ой, много, да, 2900, короче, более-менее до приличных призов, еще тяпать и тяпать, да. Давайте еще парочку боев сыграем. Ах, 1-2, ну тоже неплохо. 2-1, хорошо. Ну и хватит пока, все. Ну, в общем, вот на этом все, как говорится, Чайнзи Арена. Ну что, друзья, вот настал черед Clash of Molans, и вот специально включил запись на таком интересном моменте. Вот мы сейчас держим оборону двух рудников с союзниками. Вот, немножко, видите, осталось 3 минутки мне. И вот этот вот идет товарищ. У нас тут баг в альянсе случился, вот этот альянс VSM, они нам объявили войну, то есть они нас могут атаковать, а мы их не можем. За счет этого они, конечно, получили огромное преимущество. Отобрали сегодня утром у нас один город, мы его обороняли как могли, вот, но не смогли. Теперь отобрать не можем, потому что они подобрали такое время, когда у нас онлайна мало было. Я буквально там один, еще несколько человек обороняли, они вот нас толпой взяли, но я хорошо на этом заработал очков. Сейчас чуть попозже покажу, сколько вот эта ситуация разыграется. Вот, и теперь мы этот замок у них отобрать не можем. И постоянно они вот так вот, получается, если он меня с шахты выбьет, вот этот, да, то обратно я у него этот рудничок отобрать уже не смогу. Поэтому мы держим оборону как можем со всеми союзниками. Видите, тут такая ситуация. Он хочет вот этот теперь отобрать, да. На меня уже не идет, потому что мне союзник меня укрепил здесь. Вот, хочет теперь отобрать вот здесь. Ну, посмотрим, что из этого выйдет. Вот такой баг прям сильно-сильно им помогает. Еще вот топ-игрок, вот этот вот Фури. Брайан Фури сюда идет. Да, вот он ходит 3 минутки. Идет, но до меня не дойдет. Вот этот сильный игрок очень. Он, по-моему, топ-1 или топ-2 даже. Ну, в топ-3 точно входит и по арене, и по очкам.
Вот. У меня остался один отряд, потому что я очень много утром потерял войск, не успеваю восстанавливать. Ну, конечно же, очков заработал много. Давайте покажу рейтинг свой. Вот на 6-м месте 408 очков у меня. Ну и в целом у меня еще есть как бы выносливость, вынос, да, могу еще поатаковать, поднабрать, там, то есть где-то там 20-25 тысяч очков могу за счет выноса набрать, потому что я сегодня еще не брал, вот у меня еще тут можно 6 взять, еще 4, 10, ну, вот за каждый вынос где-то по 2 500 я беру, где-то 25, может быть, даже если повезет, 30 тысяч я могу набрать, главное войска мне восстановить, вот, ну, и вот этот сундучок забрать, ребят. Ну, я думаю, что я его все заберу, можно немножко отвлечься. Слава богу, союзники хорошо помогли, надо им написать, когда все закончится обязательно. Вот, ну, вот такое вот у них преимущество, к сожалению. Да, вот я вам покажу, вот этот город мы потеряли, видите, он зеленый, показывает, что он у нас союзник, а на самом деле они нас могут атаковать, и вот отобрать мы его, конечно, не можем. Так бы мы, конечно, уже спланировали ответный удар. Вот этот баг, я вам давайте его покажу, вот он, видите, у нас... Союзник, вот этот ВСМ показывает союзник, я хочу отменить союз, и вот дата error выходит, и хоть ты тресни, ничего сделать нельзя. Еще утром у меня интересный был бой тоже за рудники, правда не в этом месте, в другом отдаленном замке. 2 игрока на меня пришли, сначала был один, но с одним я вроде как бы управился, ну, начал управляться, он 2 отряда мне снес под 0, я пришел своим главным, чуть-чуть, правда, я задержался, утро раннее было, я пока там туда-сюда ходил, 10 минут пропустил, и у меня сыграл с телефона, на телефоне тоже случился баг, 2 отряда просто выключились, их не мог я поставить, и я одним отрядом бился против 2 топ-игроков, RZX был, и еще один, второй, не помню, что за... Все, забрал я, да, сундучок, все, отлично. Все, спасибо, ребятки. В общем, да, и потом замок оборонял. В общем, все отряды я... Вот, ребятам спасибо за помощь. Отряды я потерял. В общем, сейчас вот кое-как восстанавливаюсь. Ну, в общем, все, сундучок взял. Давайте сразу его откроем, посмотрим, что он у нас. Это у нас равный, да? Ну, ладно, равный тоже хорошо. Здесь в сундуках самое ценное, конечно, это вот эти вот как чертежи, да, которые нам нужны для постройки зданий. Потому что высокие уровни здания, вот я вчера там строил по 60 уже вот таких вот требует. То есть это, ну, прилично, надо сундуков открывать и так далее. Ну вот, этот остался ни с чем. Да, можно с ним, конечно, подраться, но я не хочу уже, потому что пока мне хватит. Мне надо пока что мне вот надо войска восстановить. Так, вот, ну, помогу союзнику, да, хорошо. Давай я вот так вот сделаю. Вот, видите, тут такие вот битвы прям всей толпой. Вот этот прям топ игрок. У меня вот рейтинг криво отображается. Давайте я вам покажу, если... Елки-палки. В общем, криво у меня отображается рейтинг. Ну, я когда с телефона причем захожу нормально, а с этого кривовато. Вот где он там 439, 505 рейтинг. Он по арене топал, да. Вот он, видите, на 2-м месте по арене прям сильно. Но я вот на арене в топ-10 ворвался прям, ну, арену, скажу, прям сейчас тяжело очень играть, все соперники сильные. Ну, вылавливаем бота, потому что здесь, если атакуешь и ничья, то тебе, как бы, атакующему присуждают поражение. Поэтому атаковать противников вообще нереально. Ну, вот этот вот вырвался вперед, скорее всего, он какую-то или связку нашел, или каких-то соперников, прямо которых он может брать, и вот резко стартанул. А так просто сидишь и вылавливаешь ботов, чтобы их побить, и за счет этого, как бы, набрать какие-то очки. Ну, все, вроде бы мы отбились. Вот еще тут вот, кстати, тоже немного, минут 20 осталось. Отбились вроде, ну, слава богу, да. Хорошо, вот такие дела у меня. Ну, давайте итог подведем. Что вам показать? Ну, вот мои отряды вот пока выглядят вот так. Ну, я их немножко хочу. А вот здесь вот я расформировал. Сейчас все отряды расформировал. Ну, давайте покажу. Этот у меня выглядит, по идее, вот так. У меня здесь стоит вот этот товарищ и вот этот. Я их просто расформировал. Сейчас была жаркая битва, нужны были войска. Ну, вот этот экспериментальный, я его постоянно меняю. Вот этот у меня на прокачке. Сейчас до 50 уровня его качну. Ну, и буду немножко перегруппировать отряды. Немножко по-другому хочу сделать. И, ну, буду дальше бороться. Ну, и итого, вот здесь я на 6 уровне.
потихонечку загадывать не хочу, ну, потихонечку расту. Вот здесь вот у меня 92 уровень, но здесь я не тороплюсь, думаю, еще догнать смогу. Здесь как бы стройка, я ее приоритет не ставлю. Ну и арена, вот я вам показывал, уже топ-10 я, так что, ребята, ну, думаю, хоть какие-то награды в наш с вами призовой пул попадут. То есть, и потом, ну, не знаю, когда там начнется дальше бета-тест, обязательно тоже я в нем буду участвовать. Если сразу начнется и он попадет в сроки нашего с вами календарного месяца, то бета-тест я тоже в призыв включу. Поэтому, ребят, еще раз напоминаю, заполняйте глим-форму, участвуйте в конкурсе, потому что призовой фонд растет. Вы видели, на Чанзи Арена хорошо подрос, здесь вроде какие-то награды идут. Поэтому вот так, ну давайте пока здесь вроде бы как бы все. Ребят, да, многие спрашивают подробный гайд, кстати, по Clash of Molans. Я его не записываю специально. Почему? Потому что, ну, сейчас будет бета, много чего поменяют, скорее всего, героев каких-то там понерфят, забафят и так далее, там какие-то правила. Поэтому я не тороплюсь, посмотрим, когда будет бета, какие будут правила. Когда все, как говорится, уже устаканится, буду уже тогда писать хороший, подробный, развернутый гайд. Потому что опыту по этой игре я хапнул очень и очень много. Изучил ее, можно сказать, вдоль и поперек. Вот, ну давайте к нашей табличке вернемся. Табличка в доступе, ссылочка, как говорится, можете посмотреть, она в режиме онлайн, я ее заполняю. Вот как в прошлом видео говорил, я убрал, Defense еще я не убрал, да? Ну, Defense, давайте я уберу сразу Molan Defense, вот, чтобы он нам с вами не мешал, да? Да, все, как я в прошлом видео уже говорил, Molan Defense я не буду играть. Потому что вот просто не хватает мне времени на все. И там, ну, как бы я посчитал, что просто затраты не отобьются. Это там на долгосрок и так далее. В общем, я решил не играть. Итак, Бравлер, как видите, я закончил и уже говорил про это. Да, там $14 заработал. $4 на токен мастере первый сезон. Второй сезон идет вовсю. Ну и вот давайте Чанзи Арену посмотрим. Вложил я в нее в этом сезоне уже $272. Ну и получается, если того героя я продам, там сколько мы смотрели, да, там 360 или 340 мобоксов стоит, то считайте, я практически все затраты им отобью. Даже если я его привяжу, там дадут 180 мобокса плюс там какой-то мек, все равно я все затраты, которые вот вложил, уже отобью. Плюс еще там у меня около 3000 меков накапало с этого, с Adventure Points накапало, да, но я их пока не вношу, внесу потом, посмотрю, там кого-то может привязывать буду, в общем, внесу итоговую сумму. Ну и считайте, уже, вот я по Чанзи Арена в плюсе где-то, ну, долларов на 50-100, в зависимости от курса, конечно, как будет курс мобокса, курс мека идти, ну вот, ну где-то примерно 50 на 100 долларов в плюсе, и получается то, что я сейчас заработаю на призах, на всех, да, то есть там 4 призовых фонда, это уже пойдет дополнительным чистым плюсом. Вот такая ситуация. И еще у меня есть одна фишечка, которую я вам покажу в конце сезона Чанзи Арена. Что я делаю? Обычно я под конец сезона еще зарабатываю где-то, ну, от 50 до 100 мобоксов в последний день. Так что вот ждите видео, ребят. Кто не подписался, подписывайтесь. Кто не зашел в Глим, не участвует в конкурсе, участвуйте, потому что вот призовой фонд, повторюсь еще раз, растет не по дням, а по часам. Вот, на этом все. Всем спасибо за внимание. До встречи на игровых полях.